К нам поступил вопрос от непосредственно ученика Люциуса. Звучит он следующим образом. Сохранится ли в новой реальности иерархическая структура? И если да, то как она будет реализована? Здесь хочется оставить небольшой комментарий. Под новой реальностью, я так понимаю, подразумевается та реальность, в которой человек, возможно, правильнее будет сказать группа, находится в состоянии человечности, да, или на уровне высоких вибраций. Сама я неоднократно бывала вмещенной своим умом в новую реальность, так называемую, но все же это были некие эпизодические вмещения, которые, как правило, длились недолго, а даже если длились достаточно длительное время, они все равно заканчивались, то есть не на постоянной основе. И неоднозначно в итоге скатывала все равно в реальность более низких вибраций, да, которые пространством вокруг диктуются, скажем так. Но, тем не менее, вопрос об иерархичности в новой реальности остается открытым. Будет ли в новой реальности, если она будет устойчивой во времени, а не разрушаться, как это происходит у многих, проявлена иерархичность? Что скажет по этому поводу вождь? Ну, иерархичность, которая существует здесь, в этом мире, где мы существуем, где мы живем, и как она многим должна быть известна, проявлена в виде этой пирамиды всевластия, где на верхушке находятся вот эти всякие олигархи, миллиардеры и так далее, а внизу находится весь народ. Вот это сама иерархичность или это иерархия власти и подвластных для этой власти людей, вот эта иерархия является ничем иным, вот эта пирамида является своего рода проекцией всей той иерархии, которая существует вне, да, реалиях существования нынешних людей. Мы говорим о духовной иерархии, мы говорим о тех второлучевых энергиях, которые и создают тот божественный разум, который и наделяет своими вкраплениями умы людей, живущих здесь. И именно вот это вот наделение вкраплениями этих умов и создало вот эту пирамиду всевластия и вот эту иерархичность, которая имеет место быть. Но она, как вы понимаете, не связана с тем душевным состоянием, которое определяется качественным восприятием мира, а она должна восприниматься и воспринимается сугубо так, как человек или люч, находящийся в этой пирамиде, видит или понимает формальный мир, в котором он существует. То есть, чем больше в его ум вмещено неких формальных образов, связанных там с фирмами, с биржами, с различными проектами, которые в любом случае проводятся в этой мире цивилизации, то для такого рода людей, которые входят в эту же самую пирамиду всевластия, для них, конечно же, отсутствие их души не дает возможность понять качественное состояние этих самых форм. Но вместе с тем мы должны понимать, что вот такого рода формы, вот этих олигархов, миллиардеров и прочее, создавались довольно-таки продвинутыми эго, то есть теми самыми эго, которые надевали на себя одежки в виде все тех же компаний, все того же личностного окружения, все тех же денег, все тех же планов на будущее и так далее. Будущего мы имеем в виду классического, третьелучевого, исторического будущего. Вот у них, да, действительно, их дживы продвинутые, но они настолько облечены вот этой формальной оболочкой, что им никак не проявить вот в этой формальной оболочке душу, а соответственно этой самой душе, и не выйти на уровень понимания того, что собственно и породило вот эту вот великую личность. Но если мы говорим о новой реальности, о будущем, то, конечно же, мы будем воспринимать уже не людей, а человека с уровня того, на каких вибрациях присутствует его собственный ум.
И чем выше эти вибрации, вибрация этого ума, то, конечно же, такого рода уже посвященный и будет принимать определенного рода некую ступень, да, вот на этой самой иерархичности уже второго луча. Следует заметить, ну, на сегодняшний момент, на данное время, основную базу, да, основу того, для чего, собственно, мы здесь, люди, все, без исключения, и вот вождь, и Элая, и учащиеся, да и вообще все их окружение, которое есть в этом мире, для чего мы сегодня присутствуем здесь, на нашей планете. Цель как была изначально поставлена перед человечеством, так она и до сих пор стоит, и эта цель заключается в умении им трансмутировать привлеченную к телу человека темную материю. И сегодня, как вы понимаете, в этой третьей лучевой реальности эта темная материя непосредственно привлекается на первых трех нижних уровнях физического, эмоционального и ментального плана. И именно уже у нынешней элиты, да, так называемой, которая как раз и входит вот в реалии этой пирамиды всевластия, у них идет работа не по трансмутации вот этих ментальных и эмоциональных энергий, а идет работа по осаждению ментальных и эмоциональных энергий на уровень физического плана, и уже на уровне физического плана предоставления каждому представителю люда того поля работы, где бы он начинал осуществлять эту самую трансмутацию. Вот почему у нас так много людей на планете, вот почему все люди больны, в основном только лишь потому, что они не умеют правильно пользоваться вот этим своим трансмутирующим механизмом, чтобы на уровне физического плана преобразовывать темную материю, которая привлекается к ним за счет, опять же, активности тех, которые сегодня находятся в вот этой иерархичной пирамиде всевластия. Но мы сейчас перейдем своим вниманием на уровень второго луча. Здесь картина совершенно иная. Здесь уже ученик, потом посвященный, будет действовать по-другому. Он будет осуществлять трансмутацию привлеченной к нему темной материи уже, если мы говорим о втором посвящении, об ученике, он уже будет осуществлять эту трансмутацию на астральном плане, прямо не давая возможность этой темной материи проникнуть на эмоциональный план и не создавать там вот этих колебательных движений. Что касается посвященных третьего уровня, они уже будут осуществлять трансмутацию привлеченной к ним темной материи, которая находится на уровне третьего луча, но уже опять же в реальности ментального тела, что сегодня не делается пока что ни одним из представителей элиты. Они инициируют, заметим еще раз, процесс перекачки энергии с ментального, да, наверное, или с будхического, или атмического лунного плана прямо на физический план, и где и предоставляет людям обрабатывать эту темную материю, трансмутировать ее и переводить ее в субстанциальную реальность. Посвященные и ученики, они уже занимаются сами непосредственно трансмутацией всей той материи темной, которая находится не только на уровне физического плана и заполняет вот эти все структуры материального вида, но и на уровне эмоционального, на уровне ментального, на уровне будхического и атмического плана. Отсюда и так называемая и ценность, да, посвященных и учеников. Они фактически делают ту работу своим служением, своим ученичеством, которая освободила бы свое их окружение от возможности трансмутировать привлеченную к этому окружению темную материю. Мало того, они и сами не дают этой темной материи проникать на уровень физического плана и тем самым не создавать у них те или иные физические болезни. То есть иерархичность будущего будет заключаться от того, как далеко продвинулся
учащийся в виде ученика и посвященного по уровню захвата энергии, находящихся на более высоких вибрациях, и трансмутация этих прямо энергий, прямо с того уровня, а не переводу, как сегодня происходит, этих энергий на уровень физического плана. Вот в чем и ценность каждого посвященного, вот в чем и его, по большому счету, величина, та, которая и будет давать ему право находиться уже на другом уровне иерархии, чем те ученики и посвященные, которые находятся на более низких уровнях и степенях посвящения. Сначала, да, мы понимаем, что для первого посвящения, второго посвящения необходимо изучить работу Алисы Энн Белли «Посвящение человеческое и солнечное», солнечное и человеческое, да, а затем уже на более высших уровнях посвящения уже эти же ученики, посвященные, выходят на понимание той работы, которая называется как «Лучи и посвящение». Это заключительный 5-й том трактата о 7 лучах. И осваивая непосредственно все те сведения, которые вложены в эти книги, учащиеся дают возможность себе переходить на более высокие вибрации, получать посвящение, и в результате этого они будут переходить по иерархичной лестнице выше и выше, и достигать тех уровней, на котором сегодня и находятся учителя в невременной мудрости. То есть та иерархичность, о которой сегодня многие знают и которая представлена в реалиях третьего луча, она абсолютно отлична от иерархичности будущего, только лишь потому, что иерархия, которая находится сегодня в главе, да, или в вершине пирамиды всевластия, заняты тем, чтобы как можно больше создать тех условий, при которых народ бы болел и умирал. При этом уже мы говорим об иерархах будущего, о тех посвященных и учениках, которые достигнут новых уровней вибраций своей души, при которых они своей деятельностью уже начнут избавлять это самое человечество от тех болезней, от тех проблем, от той суеты, в которой вынуждены все люди сегодня существовать. Вот разница иерархичности нынешнего времени и завтрашнего дня, и каждому из учащихся должно быть понятно, в чем ценность как раз и будет их, как будущих учеников и посвященных для всего нынешнего человечества, как носителей добра, а не как нынешние представители власти, которые приносят этому же человечеству только и только зло, под видом якобы все того же добра.